Это Хус. Деревушка на границе, ну то есть недалеко от Бельгии, не совсем на границе, но тут чаще слышно мобильного оператора бельгийского, например, чем голландского. То есть как-то все так переплетается здесь. Например, так, это салон красоты. Это такой жилой район, густо заселенный домиками. Но если они всего лишь двухэтажные, то еще не очень густо заселенные. Вот такие домишки, они не очень старинные, но среди них попадаются тоже. Покружимся здесь немножечко, чтобы доехать в центр. Вот уже все начало цвести. Сегодня мартовский день такой, слегка дождичек, слегка. Но ничего. Вот смотрите, какая красота. Маленькое озерце. Парк. И эта дорога идет примерно, как-то так она окружает город. Церковь, похоже. Я так думаю, что церковь. Тут иногда можно ошибаться. Кружит дорога. И как-то она так проходит через центр, потому что мы едем в центр. Дождь, ничего такого страшного для велосипедистов нет. Они одевают капюшоны или не одевают, если сильно теплая погода, хотя и дождь небольшой. И вот южные деревья растут. Тут немножко другая природа. Местами совсем другая, потому что юг Голландии. Вот мы подъезжаем к центру. Тут уже повыше строят, побольше. Вот это когда-то тоже будет сноситься, естественно. Вот так, допустим, переселяются люди. Видите, снаружи. Они не по лифтам внутри носят, а очень часто какой-то проект. Видно, даже сзади плакаты висят, как он должен проходить, простраиваться. То есть город маленький, он вообще-то курортный. И это дистрибуционный центр тоже, например, для компании Adidas. И многих других, потому что, ну, первый ввозной центр, там, где налоги платят, ну и стараются тут их быстрее продать, товары, естественно. Тут склады большие, хотя деревня маленькая. Так, все. Это замечательный мартовский день. Дорога из Роттердама в Хус. Хус лежит на границе с Бельгией. Немножко дождливо, но не страшно. Как раз ехать замечательно. Солнце не слепит глаза. Куча ветряков. Ветряные мельницы очень стимулируются государством, субсидиями всякими. То есть все, кому не лень, их ставят. Ветров здесь хватает. Те, кто переживает об энергии, ну как бы переживать надо, но в меру, товарищи, в меру. Они их ставят еще и в воде. Воды у них тоже не меньше, чем ветра. Вот это все, конечно, дамбы, мосты. Я не могу вам сейчас все показать, но вот смотрите, сколько мельниц уже давно стоит. Ну, конечно, они сами себя тоже пугают страшилками об энергии, но с другой стороны, как бы
политики тоже принимают меры уже давно, еще до, что они политики известные, принимают меры еще до конфликта. То есть люди думают об этом. Люди думают о том, как они будут жить, за какие ресурсы. То есть это психология, скажем так, некоторых капиталистических стран. Ответственность лежит на вас, за вас, а не стечение только обстоятельств или там. Они знают, что они отвоевывают кусочки страны от океана. И они знают, что ресурсов у них не так уж и много, но Господь Бог позаботился о том, чтобы не давать непосильную ношу, как говорится. Поэтому исчезают одни источники энергии, появляются другие, они уже давно появились, но мы же знаем, что изобретения пропадают под сукном арабских шейхов, то есть, извините, шейхов. Вот, поэтому я знаю точно, что много чего изобретено и рано или поздно найдет свою дорогу к людям. Ну, вот это один из просто очевидных источников. Смотрите на эту дорогу, смотрите, сколько едет авто. Работает уже над гибридными авто, и они есть, и, собственно говоря, конечно, вопли вот эти, что страна прям не может без энергии. Ну, ладно, хорошо, но не может какое-то время. Потом происходит перестройка, остановка или не остановка. И что-то всегда появляется, какой-то источник энергии опять. Так уже было не раз в истории, не будет. А пока смотрите и радуйтесь жизни, каждому мгновению. Так, в Голландии что-то куда-то не может повернуть. Это машина, которая дороги прокладывает. Не прокладывает, что они там делают. Это в Хусе, на границе, недалеко от Бельгии, но это Голландия, это Нидерланды. Стейдин – это фирма, которая занимается транспортировкой газа и, ну, в основном электроэнергия, что-то вроде наших служб тоже по транспорту газа. Смотрите, какие там спрятаны за новостройками. Вон птица такая на доме. Парк. Так, это в Хусе въезд в туннель. Небольшой. Ну и Хус небольшой. Вот мы едем в центр. Так. Тут железная дорога проходит у нас слева. Справа центр. Так, нету велосипедистов. Статсконтор — это муниципальное здание. Вот смотрите, какой вид интересно открывается. Новые дома, сравнительно новые, конечно, построены в старинном стиле. Все равно вот такими домишечками наверх заугляют, скажем так. И напротив современного стеклобетона. То есть какие-то элементы сохраняют старинные, арочные.
А потом тынц, и такой аппарат денежный в стене. Ратуша, церковь. Вот церковь, а также музыкальная школа Зейланда. Зей – это море, ланд – это земля. В общем-то, морская земля, если переводить правильно. Земля, отвоеванная у океана. Видите, как деревья цветут уже. Это южная часть, конечно, Голландии, поэтому здесь быстрее цветут они уже. В нашей более такой, ну, восточной части. По-другому немножко все. Такое здание. Путешествуйте с нами дорогами разными. Ничего на свете лучше нету. Чем нам починить карету? Да? Да. О, видите, не учил мой язык. А теперь начал почему-то учить. Говорит, почему тебя не слушал? Теперь пора. Вашего народу прибыло. Я говорю же, учи. А то не возьму тебя учителем в свою школу. Это замечательный мартовский день. Дорога из Роттердама в Хус. Хус лежит на границе с Бельгией. Немножко дождливо, но не страшно. Как раз ехать замечательно, солнце не слепит глаза. Вон куча ветряков. Ветряные мельницы очень стимулируются государством, субсидиями всякими. То есть все, кому не лень, их ставят. Ветров здесь хватает. Те, кто переживает об энергии, ну как бы переживать надо, но в меру, товарищи, в меру. Они их ставят еще и в воде. Воды у них тоже не меньше, чем ветра. Вот это все, конечно, дамбы, мосты. Я не могу вам сейчас все показать, но вот смотрите, сколько мельниц уже давно стоит. Ну, конечно, они сами себя тоже пугают страшилками об энергии. Но, с другой стороны, как бы тоже принимают меры. Уже давно, еще до, что они политики известные, принимают меры еще до конфликта. То есть люди думают об этом. Люди думают о том, как они будут жить, за какие ресурсы. То есть это психология, скажем так, некоторых капиталистических стран. Ответственность лежит на вас, за вас, а не стечение только обстоятельств или там. Они знают, что они отвоевывают кусочки страны от океана. И они знают, что ресурсов у них не так уж и много, но Господь Бог
позаботился о том, чтобы не давать непосильную ношу, как говорится. Поэтому исчезают одни источники энергии, появляются другие, они уже давно-давно появились, но мы же знаем, что изобретения пропадают под сукном арабских шейхов, то есть, извините, шейхов. Вот, поэтому я знаю точно, что много чего изобретено и рано или поздно найдет свою дорогу к людям. Ну, вот это один из просто очевидных источников. Смотрите на эту дорогу, смотрите, сколько едет авто. Работает уже над гибридными авто, и они есть, и, собственно говоря, конечно, вопли вот эти, что страна прям не может без энергии. Ну, ладно, хорошо, но не может какое-то время. Потом происходит перестройка, остановка или не остановка. И что-то всегда появляется, какой-то источник энергии опять. Так уже было не раз в истории, не будет. А пока смотрите и радуйтесь жизни, каждому